Рэй, сейчас мы с вами поделимся методами практики Тенчикен Дайкей. И не только Тенчикен Дайкей, других форм и других техник. После того, как были освоены формы на правую и левую сторону, рекомендую делать обязательно восьмерку. Необходимо правильно развивать свой мозг и свое тело, уметь делать одинаково на правую и на левую сторону. Мы все-таки не спортсмены, а занимаемся боевым искусством и самообороной. Рэй! Миги Чудангамая. Камай! Ич! Ни! Сан! Си! Гоу! Рок! Ич! И продолжаем движение опять вперед. Ич! Ни! Сан! Си! Гоу! Рок! Ич! Продолжаем дальше вперед. Ич! Ни! Сан! Си! Гоу! Рок! Ич! Продолжаем вперед. Ич! Ни! Сан! Си! Гоу! Рок! Ич! Можно закончить. Ач! Кеш! Рей! Фазы растяжения и сжатия при практике Тенчикен Дайкей. Миги Чудангамая. Амай! При выполнении стойки спокойно выполняем технику. Тенчикен Дайкей. Идет фаза максимального растяжения. Смотрите, я растянулся, максимально себя потянул. Расслабил. Фаза сжатия. Идет второй удар. Фаза максимального растяжения. Я себя максимально растянул, развернул. Фаза сжатия. Опять пошла фаза растяжения и опять фаза сжатия. Перехожу назад. Блок Уоке. Растяжение. Сжатие. Блок Рен-Уке. Растяжение. Сжатие. Блок Сото Учи-Харай-Уке. Растяжение. Сжатие. Удар ноги. Растяжение. Сжатие. Поменяли стойку. Кеш. Рей. Недаром существует пословица: мышца длина, сила велика. То есть, если мышцы растянуты, мы можем бить очень сильно. Очень хорошее упражнение. Если делать по принципу восьмерки, это делается вообще идеально. Мы готовим наше тело для необходимой нагрузки. Рей. Один из методов, который мы используем, это фаза напряжения и расслабления. Посмотрите внимательно, как это делается. Надо точно разделять фазу напряжения и фазу расслабления. И чем медленнее мы будем поначалу делать, тем лучше. Скорость придет со временем. Начинаем выполнять. Идари Чудангамая. Камай! В стойке нейтральная позиция, позиция расслабления. На первый счет идет на первый удар. Начинается фаза напряжения. Напряглись. Фаза расслабления, нейтральная позиция. Идет второй удар. В конце фаза напряжения. Расслабление. Опять идет фаза напряжения, напряжение, расслабление. Уходим назад, фаза расслабления, переходит напряжение. Опять расслабление. Фаза напряжения, переходит в фазу расслабления. Фаза напряжения, перешла в фазу расслабления. Фаза напряжения, перешла в фазу расслабления. И вернемся в стойку. Рей. Я думаю, всем понятны принципы, где идет фаза напряжения и расслабления. Почему нельзя сразу делать быстро? Вы должны четко чувствовать свое тело, где у вас, на каких стадиях выполнения ударов и перехода в стойку, где у вас фаза напряжения и расслабления. Практикуйтесь, практикуйтесь и еще раз практикуйтесь. Рей. Рей. Еще один из фундаментальных методов – это отработка техник, в данном случае Тенчикен Дайкей, в максимально низких стойках.
Кто проходил теорию, а также прошел курс стойки и курс кругов инь-ян, тот понимает, от чего зависит высота стойки максимально и максимально низко она может быть сколько. Смотрите видео, посвященное этой теме. Давайте попробуем сделаем тенчкен дайкей максимально низкий, причем темп должен быть очень спокойный. Прорабатываем максимально наши мышцы. Еще раз повторюсь, максимально низкая стойка должна соответствовать правильному положению тела, положению головы, таза и так далее, чтобы все органы и все правильно функционировало. Мы не можем стелиться на полу. Работаем. Рей, на рей. Миги, чудангамая. Камай. Ич. Ни. Сан. Ти. Гоу. Рак. Ич. Ич. Ни. Сан. Ти. Гоу. Рак. Ич. Ач. Кеш. Рей. Вы понимаете, что работая в низких стойках, мы не только прокачиваем наши ноги. Мы разрабатываем наши тазобедренные суставы, и отлично у нас тянутся мышцы ног. Замечательное упражнение. Практикуйте, практикуйте и еще раз практикуйте. Рей. Одним из лучших методов практики тенчкен дайкей, и не только тенчкена, и других форм, является выполнение техники непрерывным потоком. Одно следует за другим. Мы это называем тайчи. Посмотрите, как это должно выглядеть внешне. Сделаем сразу в виде восьмерки на правую и на левую сторону. Миги, чудангамая, камай. Очень важно делать очень медленно, непрерывным движением. Пошло первое движение. И движение еще не остановилось, начало второе. Не остановилось, пошло третье. Пошло четвертое. Пятое. Шестое. Седьмое. И продолжаем дальше. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7. И сделаем еще медленнее. Рей. На рей. Это научит ваше тело мыслить не импульсно от элемента другого, а плавно переходить от одного движения на другой. Очень полезная практика. Рекомендую всем практиковать. С правильным дыханием можно использовать фазы напряжения, расслабления, максимального растяжения и другие методы, о которых будет рассказано далее. Рей! Рей. На рей. Еще один из методов тренировки, который мы рекомендуем, это использование тяжелого дыхания и легкого дыхания. Ну, давайте я вам сейчас сделаем восьмерку тенчкен дайкей. В одном будет у нас легкое дыхание, а в другом будет очень тяжелое дыхание. Посмотрите, как это делается. Рей. Миги, чудангамая. Камай. Сейчас сделаем фазу с тяжелым дыханием. Ич. Ни. Сан. Си. Гоу. Рок. Эйт. И не меняя стойку, продолжаем с легким дыханием. Ич. Ни. Сан. Си. Го. Рок. Ич. Ач. Рей. Если вы обратили внимание, то в зависимости от дыхания полностью меняется взаимодействие тела, работы мышечной, скелетной и другой структуры.
Дыхание имеет очень важное значение. При правильной практике дыхания откроются очень многие тайны мощных, сильных взрывных ударов и скоростных. Рей! Рей! Рекомендуем еще один отличный метод практики Тенчкен Дайкей, не только его, но и других форм, а также техники. Это использование ключевых точек. В этих точках фазы напряжения и расслабления. Можно сделать вначале, как везде, фазы напряжения, потом можно сделать везде фазы расслабления, а потом сочетание фаз напряжения и расслабления. Давайте рассмотрим первый вариант, когда у нас идут одни фазы напряжения. Рей, рей. Миги чудангамая. Камай. Делаем спокойно. У вас нейтральная позиция стойка. Фаза напряжения. Мы чуть-чуть напряглись, постояли. Наше тело запомнило. Можно так стоять, не знаю. Выбирайте сами время. 1, 2, 3 секунды. Можно более, неважно. Опять расслабились. Пошел первый удар. На расслабление. Дошли до конца. Напряглись. Фаза напряжения. Опять стоим 2-3 секунды в зависимости от ваших задач. Перешли в нейтральную позицию. Опять расслабились. Перешли в нейтральную позицию. И здесь опять небольшое напряжение. Наносим удар. Расслабились. И в конце у нас идет фаза напряжения вытяжки. Бам! Ударили. Напряжение. 2-3 секунды стоим. Перешли в нейтральную позицию. Расслабление по дороге. И вот здесь в конце опять напряжение. Стоим, чтобы тело запомнило правильную позицию. Опять расслабились. И пошло у нас. Фаза напряжения руки. Перешло фаза напряжения кагидзуки. Оба. Все, стоим. 2-3 секунды. Расслабились. Переходим. Смена стойку. Раз. Фаза блока. Оп. Напряглись. Расслабились. Вернулись в нейтральную позицию. И опять напряглись. Тело запомнилось. Переходим к следующей ключевой точке. Блок Ренуке. Раз. Вот здесь, в этой позиции, напряглись. Перешли, расслабились. И опять в этой позиции чуть напряглись. Перешли блок на Сото Учихара Уке. Фазу. Раз. Вот у нас фаза напряжения. Расслабление. Здесь опять напряглись 2-3 секунды. Пошел удар. Напряглись. Вернулись, расслабились. И опять эта позиция напряглась. Расслабились и вернулись в стойку. Кещ. Рей. Соответственно, вы понимаете, что можно выполнить фазы наоборот. То есть в фазах ударов, о конечных ключевых моментах у нас будет расслабление. А по местам перехода с одной фазы в другой будет напряжение. Я сейчас буду делать медленно, спокойно, небольшие комментарии. Теперь сделаем по-другому. В ключевых моментах будем максимально расслаблены. Ключевые моменты – это, естественно, старт и окончание движения. Рей, на рей. Идарей, чудангамай, камай. В данном случае мы стоим в этой стойке, мы должны максимально быть расслаблены. И наше движение до удара, окончания удара, джунзуки, должна быть с напряжением. Здесь в конце будет опять расслабление. Как это будет выглядеть? Максимально расслабленная позиция. Идет напряжение. Оба. И идет. Дошли до конца. Расслабились, нейтральная позиция. Опять идет напряжение. Оба. Расслабились. Вот. Опять идет напряжение. Оп. Расслабились. Идет напряжение. Вот здесь максимально расслабились. Расслабились. Опять идет напряжение. Расслабились. Опять пошло. Напряжение. Расслабились. Напряжение. А здесь расслабились. Спускаем вниз и поменяли стойку. Рей. Рей. Еще один из отличных методов – это выработка крика кияй. Посвящено этому отдельное видео, где подробно рассказывается, как надо. К сожалению, находясь в этом помещении, уже позднее время суток, желательно сильно не кричать. Но я вам расскажу основные принципы, что нужно, на что уделить внимание.
Делаем нашу восьмерочку в форме Тенчкен Дайкей. Рей. Идари Чудангамая. Амай. Эч. Ни. Сан. Си. Гол. Рёк. Эч. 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 Рей. Практикуя выкрики ай, что самое интересное, мы можем именно при практике крика можем использовать на каждом движении, как на блокирующем, так и на атакующем. В базовой форме, как вы знаете, используется два киая на удар гякодзуки и удар ноги джунгери. Рей. Мы перечислили некоторые методики для правильной практики форм тенчкенов, но не только тенчкена, и гораздо больше. К сожалению, закрытые методики тренировки, которые известны только адептам Сёринзи Кэмпа после третьего дана, они закрыты и, соответственно, их нельзя нигде не выкладывать, ни в свободном доступе. Для этого нужно подрасти не только физически телом, но и духовно. Только тогда откроются настоящие поистине тайны. Но также достаточно этих методов, которые вам сейчас показали, их правильное сочетание между собой даст фантастические результаты. Они полезны для любого вида деятельности, для спорта, для занятий боевыми искусствами и, возможно, для чего-нибудь другого. Спасибо за просмотр. Рей!